around and show your face. Let me see parts of you. Oh my, our bodies interlace, slow and easy. And I can reach you from a distance. I can. О, Богдан, грибы! Да. Тут и масляные, и все остальные. Богдан, вон еще грибы. Богдан, сегодня такой классный день, столько много грибов в горах. Да. Богдан, сколько грибов здесь много? Богдан, а это земляника, ее можно рвать и кушать. Вкусная. Да, вкусная. А это ягода костяника, ее тоже можно кушать. Вкусная. Вкусная. О, Богдан, смотри, муравейник. Да. Богдан, смотри, какой гриб большой. Да, большой. Набрали грибов, надо искать выход из леса. Да. Богдан, пройдем, нам вроде бы вон туда. Да, высоковато, здесь мы не пройдем. Богдан, что-то я устал. Давай на этом камне передохнем. Давай. Богдан, помнишь, мы в дом Гренни залазили? Вот прикол был. Да. А ты как думаешь, Гренни живет только в том доме или в этом лесу еще? Не, она в лесу не живет. Да, Богдан, помнишь, как мы удирали с этого дома Гренни? Да. О, Богдан, кто это там? Это Гренни. Богдан, это Гренни. Бежим. Да, весело было. Вообще-то там Гренни, вы должны испугаться. Это походу не Гренни. Это клон какой-то. Да, это клон какой-то. Ребята, хотите видеть еще больше интересных видео? Тогда нажимайте на кнопку подписаться и не забывайте ставить лайк. Лайк, лайк, лайк!